Привет! Вы на канале Юлика ТВ. Спасибо за 20 подписчиков. Ой, простите. Остался один подписчик набрать, чтобы до завтрашнего утра. Потому что завтра утром заканчивается спор. Печалька. Мне один подписчик нужен, пожалуйста, подпишитесь, а не ставьте дизлайки. Ну, по вашему решению. Ну, а сегодня у нас вопрос-ответ. Итак, давайте начнем. Что, вот я всем говорила, написать в комментариях вопросы. Ну и вот, много вопросов в рекорд побила Лиза Кукис. Итак, давайте начнем. Лиза Кукис написала первый вопрос. Твой любимый цвет? Правда, мой любимый цвет, их много. Это красный, черный, белый, голубой. Очень такой, как будто пластиковый, прям такой. Ну, очень темно-красный. Ну и все. И светло-красный. Это 5 этих цветов. Дальше. Второй вопрос. Какая кличка твоей собаки? Лиза Кукис. Я сейчас отвечу. Вот моя собака. Ну, ее, наверное, не видно. Сейчас подключу на камеру. Ой-ой-ой. Ну ладно, так снимаю. Вот он. Кличка моей собаки Стив. Я его очень люблю. Дальше. Следующий вопрос Лиза Кукис. Ну, она вообще все вопросы записала. Какое твое любимое животное? Мое, Лизонька, животное любимое, это Стич, ну, собака Мопс. Вот. И Шпиц. Нет, Шпицу я не люблю. Только Мопсов. Мопсы и Мопсы. Они дружелюбные. Ладно, дальше. Четвертый вопрос ее. Уже четвертый ее вопрос. В каком городе ты живешь? Живу я в Комсомольске-на-Амуре. Но через 2 года я, может быть, уеду наконец-то отсюда. Ну, вообще, мама говорит то, что нет. Ну, когда я стану взрослой, я обязательно уеду в Санкт-Петербург или в Москву. Но на самом деле я уеду в Санкт-Петербург. Итак, и последний вопрос. Сколько тебе лет? Мне лет, по правде, 13. Ну, по описанию уже видно то, что там 13 мне лет. Ну, дальше, следующий вопрос. Следующего вопроса нет. Ну, на этом все. Вторая часть, может, выйдет сегодня или нет. А следующее видео меня попросила Лиза Кукис. Она меня попросила снять. Звоню моим подписчикам. Ну, хорошо, я позвоню по ее запросу. Ну, она, наверное, намекала, чтобы Лиза, я поняла, что ты мне намекала, чтобы я тебе позвонила. Но если ты живешь в Комсомольске-на-Амуре, то тогда я смогу тебе позвонить, чтобы у меня деньги не тратились. Я обязательно тебе позвоню. Ну, на этом все. Всем пока, до новых встреч. Лиза, спасибо. А тебе, Лиза, спасибо за вопросы. Я на них все ответила. Кстати, я перехожу в 8 класс. Очень сложно было учиться, но нормально. Я все выучила. Ну ладно. Всем пока.